Значит, для того, чтобы вам воспользоваться офисом 365, вам нужен браузер. И все. То есть вам нужен любой компьютер, который, который у вас есть. Он же от мобильного устройства. В офисе 365. После чего. Сейчас, секундочку, я сделаю прикат экрана. Mm -hmm. Я думаю, увидеть, то, что происходит. Значит, для того, чтобы воспользоваться сервисом, вам необходимо зарегистрироваться как общественная организация, вы его получите бесплатно. После чего вам необходимо будет зайти на главную страничку сервиса. У меня такое длинное-длинное напись в порядке. А, вот. а после чего мы заходим на главную страничку и регистрируемся. Не обращайте внимания на то, что доменное имя такое длинное, оно просто тестовое. Если у вас есть уже доменное имя, Например, организация .com, вы можете использовать ее для авторизации. Прежде всего, все, когда мы заходим, система нас, система нас спрашивает, как, как мы желаем с ней работать. Мы можем работать как с онлайн-сервисом, мы можем работать с нашего персонального компьютера, телефона или планшета. Ну, допустим, мы говорим, мы заходим, мы хотим работать только онлайн, с браузера. Собственно, у нас появляются сверху сразу же доступные функции. Первая, наверное, и самая важная часть офиса 365 является облачный почтовый сервис. То есть это ваша корпоративная почта. Это почта вашей организации. То есть я вот пока э, был здесь, слушал, слышал много там, от Саши э, призывов, э, интересных идей, как работать с разными э, партнерами, ну и другими организациями. Очень важно, как вы коммуницируете с, через электронную почту. Очень важно, чтобы вы не отправляли ваши мейл, например, с Укрнет или Кодмейл, потому что… Когда вы отправляете с вашего корпоративного доменного имени, это говорит о том, что вы серьезная организация, у вас есть почт... настроенный почтовый сервис. Вот. То есть, как бы этот сервис вы можете получить в офисе 365. И его часть это почтовый собственно, сервис. Вот. Сейчас я покажу, как он выглядит. На примере вот у нас демо. Я посмотрел демо. Я прошу прощения, что оно на английском языке частично, вот, потому что изначально оно <coughs> на английском было. Вот, то есть по сути все очень привычно, все очень знакомо и все очень просто. То есть у вас есть Outlook облачная версия у которая работает в браузере Internet Explorer и других браузерах, таких как Mozilla, Google Chrome, Safari и так далее. То есть вы можете писать письма, вы можете отвечать на письма, вы можете создавать новые совещание. то есть все достаточно просто. То есть вот к примеру там создать новое сообщение, ну то есть опять же кому, вот. Вы в этом с этим уже наверное сталкивались и так далее. А... Все достаточно просто, то есть есть папка входящие, есть ваши активные проекты, черновики удаленные и так далее. Самое интересное случается дальше, когда вы начинаете создавать базу контактов. Перейдем к людям. Здесь у вас могут быть контакты всех ваших бизнес-партнеров, друзей, знакомых. То есть это люди, с которыми вы ведете свой бизнес и свою, и свою работу. Отличие корпоративного сервиса в том, что он может собрать не только контакты которые вы сюда занесете, внесете, добавите, запишите. Здесь вы можете собрать все контакты, которые у вас есть. Вы можете привязать сюда а, свою уже существующую какую-то корпоративную почтовую систему. Вы можете добавить контакты из Facebook, вы можете подтянуть контакты из LinkedIn. Вот. При этом контакт, он не просто у вас будет три разных контакта, у вас будет один контакт и, воз, и все возможности. Э, Варианты коммуникации с этим контактом. Вы можете прямо отсюда написать в Facebook, в LinkedIn, написать корпоративное письмо. Это очень удобно, потому что оно позволяет вам э, иметь одну базу контактов и ну, не думать, э, где эти контакты взять, где эти визитки лежат. То есть при этом система позволяет вам… Э, занести эти контакты и получить к ним доступ, опять же, вот я говорю, с разных устройств. То есть это будет, вот сейчас мы работаем на компьютере, если я подключу свой мобильный телефон к почтовому онлайн-сервису, вот, эти же контакты опять покажутся здесь. То есть это очень удобно, потому что ваши контакты всегда с вами. Вы не привязаны ни к какому устройству, ни к какому месту. То есть вам самое главное это интернет и любое устройство. То есть давайте дальше. Календарь. Удобный инструмент по планированию вашего времени. Все вы знаете, все вы знакомы с ним. Вот. А особенностью календаря в офис 365 является то, что вы можете в календаре добавить чужие календари. Это очень важно, когда вы хотите планировать совместные встречи, совместные активности с кем-нибудь из ваших бизнес-партнеров или с вашими коллегами, которые находятся сейчас с вами, или в командировке, или где-то например, работают дома. То есть вы можете посмотреть чурой календарь, вы можете предложить встречу, поэтому ну, сейчас у нас не добавлены Вот. Но эта функция доступна. То есть, по сути, ну очень, я бы вот даже когда сталкиваюсь с этим, очень много говорят о бизнес планирует тайм-менеджмент. По сути, тайм-менеджмент это планирование вашего времени. То есть очень много книг написано, я в свое время тоже читал их. Вот. И я просто для себя понял, что самый важный, не знаю, урок, который я для себя почерпнул, это найти удобный инструмент работы с вашим временем. То есть пускай это будет ваша записная книжка или, я не знаю, ваш мобильный телефон, или пускай это будет корпоративный календарь, который вы можете добавлять как Ваша рабочая встреча, так и лично. То есть календарь достаточно удобный, быстро вы можете там, перейти на, на рабочую неделю, например, и в течение каждой полчасика там, себе создавать дополнительные встречи. То есть это очень важно, потому что вы никогда не забудете о том, что у вас какая-то встреча. Важный а, звонок клиента. То есть это очень удобно, поэтому я призываю этим пользоваться. Очень интересный функционал добавляет вам Office 365 с точки зрения работы с документами. Вот правильно говорили, что одной из особенностей является собственно, возможность работать с документами. А работать как? Потому что, как вы знаете, систем очень много, а приложений, которые работают с документами, также очень много. И сейчас время я бы, наверное, побоюсь этого слова от работы не то что коллективной, а одновременной работы. То есть появляется очень много социальных сетей, они к нам приходят, и кто-то пользуется, кто-то нет, но они есть, и они уже часть нашей жизни. Это даже уже не тренд, это уже не новшество. То есть это уже как бы своя философия, потому что люди привыкшие работать не просто в почтовой, вот как, например когда вы отправляете кому-то письмо и получаете ответ. Ну, то есть это коммуникация one-to-one, one, то есть один на один, ну, как минимум. В социальных сетях вы работаете, как всегда, one-to-many, то есть вы пишете пост, что-то, не знаю, добавляете какую-то фотографию, документ, и сразу же видят, не знаю, 100, 200, 300 человек. Поэтому это заставляет м -м, людей требовать каких-то новшеств, чего-то нового. Поэтому, когда э -э, вы… Э -э, Базу своих документов храните в офисе 365 есть прекрасный сервис, который называется SkyDrive. Вот. Он есть в бесплатной версии SkyDrive, SkyDrive в outlook.com, если вы знаете, это персональная почта от Microsoft, и либо в корпоративной версии офиса 365 он называется SkyDrive Pro. То есть у вас для вас и для вашей ну, персонально для вас, как для пользователя офиса 365, Microsoft выделила 25 гигабайт свободного пространства который вы можете заполнить своими документами. Ну, собственно, вот примеры того, как вордовский документ может быть открыт в браузере. То есть вам не нужен офис, вам ничего не нужно. Вы только нажали на документ, передавают, пожалуйста, одно из последних моих там, предложений, которые я готовлю для клиентов. То есть одной кнопочкой вы тут же позволили э, редактировать его. Вот, то есть у вас появился знакомый интерфейс, то есть это тот же Word, ничего нового. Ну, там кардинально отличающийся от обычной версии. Вот. можете работать с ним, при этом э, на демонстрации я не предусматривал, но э, документ э, может быть редактирован сразу большим количеством людей. То есть вы можете одновременно правильно Представьте, что это документ, не знаю, какой-то договор, который должны посмотреть сразу там, три сотрудника, три отдела, например, юрист, маркетинг-менеджер и кто-то еще. Вот. Поэтому... Сервис удобный, быстрый и позволяет сократить время на редактирование. При этом, если вам необходимо открыть это в полноценном борде, вы также это можете сделать. Вот. Ну, собственно, э тут демо, вот, которое было, мне подсказывают, время уже заканчивается, поэтому я буду немножко побыстрее. Вот. Также вы можете работать и с экселерскими документами и так далее. Не ну, будем ждать, пока он откроется. А давайте пойдем дальше. Что еще хотелось сказать? Вы можете создать в офисе 365 свои сайты. Если у вас в вашей организации нет внутреннего сайта, на котором вы можете, не знаю, публиковать новости, писать какую-то информацию для всех. Опять же, для этого есть возможность создать внутренний сайт. Это первая возможность. Вторая возможность создать внешний сайт, то есть сайты любые, вот не знаю, розетка а это сайт, который находится на каком-то движке. Вот этим движком может для вашей организации бесплатно быть Office 365. Очень удобно. Последняя, ну, демонстрация, наверное, уже времени не будет. То есть в Office 365 входит бесплатно социальная сеть Я. Если вы не знаете, пожалуйста, ну, посмотрите. Она абсолютно бесплатная. В некоторых случаях, правда, платная. Нет для NGO-организации. Вот. Поэтому иметь еще внутри своей организации бесплатную социальную сеть, ну это тоже достаточно удобно и, наверное, всегда перспективно. Ну, в общем-то, наверное, это коротко все. Да, если есть вопросы, я… Можно? Да. То есть, допустим, если нет связи, mm -hmm. то есть наша организация в сложном месте, где интернет бывает в она может работать без связи? в да, То есть этого приложения, которое закреплено на рабочем столе, достаточно для того, чтобы создавать, работать с документацией, но не онлайн. То есть они в медиа Все правильно. Вы в комплекте с Офисом 365 получаете бесплатно офис Plus 2013. То есть это локальный, обычный офис, который привычный для всех. То есть этот офис подключен к вашему опыту. Если у вас пропадает связь, вы продолжаете работать с документами, отправляете как только канал появляется, тут же как бы вы обмениваетесь информацией. Точно так же с документами, что очень важно. Вы взяли документ с облака, открыли на своем компьютере, редактируете его, например, в аэропорту. Пропал интернет, вы продолжаете работать. Только это появился, все изменения быстро поменялись, и у вас как бы обновилась версия и в облаке для других пользователей, и у вас подтянулась. Ну, то есть это называется офлайн клиент ну, Вопрос, так, а если вдруг интернет не появился, а документ нужно сохранить? У вас возможность есть сохранить его на рабочем столе. И потом уже, ну, то есть здесь есть некая… Есть возможность лин... сохранение документа есть при отсутствии интернета. А, на рабочем столе, не в облаке. К сожалению, в облаке у вас не будет ну, контакта с облаком. Ну, вы просто должны знать, что в принципе этот сервис работает только через интернет в основном. Поэтому как бы, для того, чтобы у вас продолжалась работа, интернет вам нужен он может пропасть у вас, вы можете перейти, не знаю, в кафетерий, да, или там зайти куда-нибудь, или в другой офис и продолжить свою работу. То есть, если это там, очень критично, это какой-то важный вопрос. То есть, ну... да. да -да. А, а как вы решаете ситуацию, когда, например, два користувача, вот у нас есть Word-документ, и они редагуют один и тот же абзац, за от вид интернета, и потом эти изменения между собой встречаются? Думаю, uh, может быть конфликтная ситуация в этот момент, но когда... У тебя начали... версии документа uh, Нет. Uh, просто когда вы начинаете редактировать документ, блокировка идет на уровне абзаца. Вот вы только начали, то у вас почему? тут же. Вот это, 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 это мы в онлайн, а, когда? а вы А вы, вы должны его для того, чтобы начать редактировать его. Ну, он, если помещен в, в онлайн, то когда вы к нему доступаетесь к этому документу, вы уже как бы говорите, я буду редактировать его. То есть вы не сможете оффлайн к нему даже доступить, если у вас нет интернета. То есть если это у вас лежит на компьютере, это немножко другая ситуация. У вас не будет одновременной возможности редактировать. Вам нужно сначала положить в облако, а другим пользователям разрешить к нему доступаться и редактировать. Вот. И тогда у вас как бы идет на уровне абзаца. В Excel это идет на уровне InScope, но ячейки PowerPoint на уровне объекта. Ну, то есть вставили фотографию, вот она заблокировалась на, на эту секунду. Но такие ситуации могут быть и просто меняется несколько раз. Документ в какой-то момент может что-то там, какая-то, не знаю, курсив, доклон уйти или как-то еще. Да. А вот мы э, когда, только, только мы уже зашли в офис, там была вкладочка CRM. Да, CRM, к сожалению, он не, я не, не, не знаю насчет CRM для NGO организации, но просто CRM является частью нашего предложения по офису 360 CRM онлайн. То есть если вы вам CRM необходим, вы можете его ну, дозаказать. Я не знаю насчет NGO, если честно. Но, наверное, какие-то есть специальные условия или бесплатные, нужно просто проверить эту информацию. Ну вообще, как бы. Ну, а есть ли вообще возможность а, еще дополнительно есть CRM online, project online для планирования проектов, социальная сеть Ямер, ERP-система, ну для самых крупных организаций. И еще такой сервис, который называется Ажур. В нем это SQL, -база данных, это база данных, которую вы можете взять в облаке, и еще место для хранения ваших серверов. Это просто в чистом виде ажур. Такой сервис у нас есть. Вот, да, да. Вопрос а о безопасности. Скажите несколько слов, о безопасности информации в облачных сервисах. А, ну, как вы видите, облачный сервисы работают через браузер в основном, поэтому они надежно защищены, как вы видите, HTTPS. То есть это шифрованное соединение, вот, которое шифруется достаточно а, хорошо, а, надежными ключами. Это as э, 256. Ну, это просто уже технический текст.